Друзья, добрый день. Мы с Сережей сначала приехали в наше Махмутларовское Ланийское Белидье убедиться, здесь ли сбор помощи пострадавшим. Посмотрите, какая стоит машина. Она уже груженная продуктами, вещами. И теперь мы с Сережей посмотрим, что надо. Люди несут даже туалетную бумагу, перчатки, маленькие пакетики, то, что можно. Посмотрите, воду. И рядышком с нами находится магазин Мигрос. Ой, и пойдем, конечно, наберем продуктов и принесем сюда в помощь. Да, мы убедились именно в этом месте, доехали сюда на автобусе. Нервы не в порядке. Слезы, конечно, у меня, потому что мы здесь живем, и мы, в принципе, граждане этой страны. Мы очень любим турков. Как я чувствовал беду, так эта беда и случилась. Посмотрите, сколько всего принесли. Люди несут и несут. Даже с детскими колясками приезжают и выносят то, что может, посильная помощь. Все, друзья, извините меня за мои слезы. Мы любим этот народ, очень любим этот народ. С Сережкой пойдем накупим продукты, что есть. Масло, бумагу, макароны, крупы, обувь. Какая есть, все, что есть. И принесем вот сюда. Все, мы идем в магазин. Я убедилась, что именно здесь сбор материальной помощи.